Здравствуйте, меня зовут Алексей, я преподаватель в учебном центре «Камин». Я преподаю системное администрирование, информатику, физику, но сегодня мы поговорим именно о системном администрировании. Мы сейчас с вами находимся в 207-й аудитории, которая предназначена для того, чтобы проводить такие курсы. Посмотрите, пожалуйста, на эту стену. У нас целая стена в системных блоках, комплектующих, да, у нас здесь материнские платы, жесткие диски, ну, все, что нужно для счастья вашему ребенку. Вот. На системном администрировании мы как раз-таки копаемся в разных железяках, мы собираем, разбираем компьютеры, устанавливаем операционную систему, сносим ее, настраиваем роутеры, обжимаем кабеля и так далее. Вот. Настраиваем сервера и учимся работать с Linux. Приходите, вам понравится.